Тучки сейчас собираются над нашим Матераном. Горы всегда растительность собирают тучи. Вот. А внизу в городе светит до сих пор солнышко. И мы сейчас туда едем. У нас почти неделю как нет дождя, но он идет периодически, но всего час, то есть это ничего по сравнению с тем, что было. Я такая довольная, я такая счастливая, классно, гуляем, наслаждаемся. Но представьте себе, есть огромный жирный минус. Клиенты, туристы не приезжают. Оказывается, их сюда в Матеран притягивала именно вот такая вот погода. Им хотелось под дождем покричать, поорать в этих водопадах, бряскаться. Поэтому мы со спокойной душой едем по своим делам сегодня. Теперь я уже прошу дождика. Я хочу дождика, потому что мы хотим зарабатывать. Расскажи, Артур, расскажи, зачем мы приехали в Нерл? Ну, что случилось с зубом? Шатается. И? Не время объяснять. Ты сама все прекрасно знаешь. Very soon, sir. Don't worry. By 7 o'clock it will fall. 7, when it turns 7, it will fall down. Don't worry. Just give me probe. Just probe it. 1 second. What's your name? Sorry? Arthur. Okay, good. पर नया आया ना उधर वो अलग अलग आएगा ना ये जैसे है ना sir, don't worry. आप करो बेटा. See, you can see there is one teeth coming from inside. You can see that. Now what will happen, you know? See. आप करो बेटा. Open your mouth. See this. You can see this is mobile. This will fall down. Okay? And what will happen? This inside tooth are there, na? That will come in this level. Don't have to worry. Okay? Все, друзья, вот и прием у доктора закончился. Было страшно, было больно? Нет, не было ни страшно, ни больно, и зуб на месте. В общем, друзья, вы помните, я вам уже давным-давно, еще до всех серий про день рождения, извините, рассказывала, что у Артура зашатался зуб. Ну и, естественно, мы думали, что он выпадет через 2-3 дня, но он не выпадает, не выпадает. Я уже дергала этот зуб, Артур уже дергал. Ну, в общем, сидит как вкопанный, шатается, но сидит как вкопанный. Подожди, пора. Вот, и я забеспокоилась. Почему я забеспокоилась? Потому что в один прекрасный день Артур открыл широко рот, и я заметила, что уже растет коренной зуб параллельно этому, который не выпал. Ну, и я думаю, что я вообще озабочена зубами, потому что у меня у самой кривые зубы. Я все время волнуюсь, чтобы у сына сын не унаследовал мою проблему. Не, наверное, где-то в другом месте надо все это рассказать, так шумно. Вот, ну, естественно, я, забеспокоившись, сказала, что все, едем к врачу, едем к доктору. Раз сам не падает, пусть вырывают. А эта доктор сказала, нет, никаких проблем, это нормально, это естественно, ему еще 7 лет нет. Через 3 месяца, если что, приходите. Когда все нормально растет, все встанет на свои места. Не беспокойтесь. Эту докторшу, эту дантистку нам рекомендовали многие жители Матерана. Ей не то, что можно, ей нужно верить и доверять. Но она прописала какое-то лекарство. Вот я вам сейчас покажу. Я еще не поняла. Нет, сейчас мы вместе пойдем. Не поняла, для чего это. Прием стоит 100 рупий. За прием мы заплатили 100 рупий. И сколько это стоит? 45. 45 рупий вот этот вот сироп. Для чего, я еще не поняла. Сейчас почитаю, потом вам расскажу. Сейчас пришли к мастеру по ремонту серебра и золота. У меня вот серебряные изделия нужно отремонтировать. Вот этот вот браслетик на ручку. Раньше это был браслет на ногу. Сейчас это у меня браслет на руку. Его надо отремонтировать, запаять. И вот такая вот у меня очень красивая цепочка с надписью Кашерель. Это бренд такой. Тоже ее надо отремонтировать. И представьте себе, у
у меня созрела гениальная идея, гениальная мысль опять проколоть себе нос. Я себе уже прокалывала неудачно 2 раза, причем 1 раз в Индии, другой раз в Украине себе прокалывала в нормальном салоне, и оба раза неудачно. И вот я решила, что нужно ж попробовать 3-й раз. Сейчас пойдем выбирать с Парамом сережку золотую, потому что у меня не принимают. У меня вот везде либо золото, либо серебро. Но хочу золото. Кстати, мужчина, который ремонтирует серебро, он же будет и прокалывать. बाद में डाल सकते हैं. No, you put like this one. Ребята, я у продавца спросила сережку в форме кольца, но он сказал, что сейчас нельзя мне кольцо носить. Это уже потом, когда сформируется канас, вот именно сразу проколоть и носить можно только сережку-гвоздик. Я очень сильно волнуюсь. Я спросила, а будет ли там как-нибудь обеззараживать. Он говорит, нет. Этот мастер все знает, никакой крови не будет, все, вы даже не заметите, как комарик укусит. Ну, в принципе, так и будет. Но зато у меня есть с собой санитайзер, я дам этому мастеру, чтобы он обработал себе руки. Мастер пока занят, он пока ремонтирует ювелирные изделия, а я жду. Купила себе сережечку за... почти 300 рупий. Ну, говорит, что золото. Мне кажется, что дешево для золота 300 рупий. Но там, правда, там тоненькое. Может, и действительно какое-то дешевое золото. Я рассказала, что у меня были проблемы. 2 раза я себе прокалывала. Он говорит, что это значит было плохое качество металла. Значит, то было не золото. Говорит, а с этим 100% все приживется, канал образуется. У меня в прошлый раз канал не образовался. То есть я вынимала, когда сережку, обратно ее не могла сунуть, потому что там, просто какое-то мясо было. Ну, в общем, дурью маюсь, а что делать? Все носят пирсинги, особенно в Индии, а я что, хуже всех? Нет, конечно. This is ready? Yes, please. Все, мое это уже отремонтировал, мою цепочку и браслетик. Быстренько даже почистил. तो बाद में उसको पहले ये हो गया था. Next time you put coconut oil and yellow powder. Ты специально? Нет, не специально, это реально больно было. Если специально, тогда это не смешно. Нет, больно. И да продолжает еще что-то ковырять. Ай-яй-яй. Да, теперь тебе в нос рукой не полезешь. Не поковыряешься, да? В носу теперь не поковыряешься. How Arthur look, Mama now? See ya, camera. Good. Very, very shy. I shake like this. Так, вот так вот, друзья, я сейчас выгляжу. Нос еще красный. Не болит. В принципе, действительно, как было больновато. Вот больше я испугалась, чем больно. В принципе, я уже женщина взрослая и натерпелась боль и посильнее. Вот. Сказал, что 3 дня надо будет обрабатывать эту рану кокосовым маслом и куркумой. Через 3 дня уже можно перестать обрабатывать, но надо, допустим, прежде чем снять эту сережку и поменять на какую-то другую, надо, чтобы прошло время, около 3 недель. 3 недели нельзя снимать это. То есть за 3 недели обещают, что сформируется канал. И сколько это удовольствие? Thank you. Сколько это? How much this? 50 рупий стоит, сам прокол.
Вот, ну все, а сережка, я уже сказала, 280 рупий. Все, поехали дальше. Красавица, вот посмотрите мое украшение. Браслет на другой руке. Все, теперь модная, красивая. What's our next plan? Не знаю, next plan, да. Thank you. Все, всем пока. Спасибо за внимание. Какой-то питон. Артур, это какая-то анаконда. О, представляете, это very long, like snake, анаконда. Зашли опять в кафе к Маночу, другое, у него их 3. И решили отведать досу. What is this dosa name? Paper dosa. Paper доса, как бумага, да? То есть она такая же тонкая, как рулон бумаги. Вкусно, Артур? Артуру нравится. Что съест таким удовольствием и мукает. Once you Мукает. take and eat and you say no. Заехали в это красивое место рядом с водопадом, решили пофотографироваться. Погода чудесная, дождя нет, водопад имеет место быть. И Артур не захотел фотографироваться, стоял где-то сбоку припеку, ждал нас и подскользнулся. Подскользнулся, запачкал себе всю одежду. Ну и в общем мы решили гулять так гулять. Поэтому сейчас Артур, видите, наслаждается всеми прелестями водопада, как и большинство индийцев. В индийском стиле, в одежде. Вот, а позади меня вы видите, это милая женщина готовит для всех желающих печеную кукурузу. Ну, наверное, там еще кофе, чай. Классная вообще работка. Но если еще заработок неплохой, то неплохо. Так целый день возле водопада, в таком раю. Просто действительно райское место здесь. Неосознанно появляется на лице улыбка от всего того, что я здесь вижу. Ну вот, мои дорогие зрители, прошел целый день. Посмотрите, пожалуйста, что сейчас происходит с моим носом. Как и мне порекомендовали специалисты, я обработала место прокола куркумой. Я думаю, что все это заметили. Там немножечко даже больше, чем само место прокола. Вот. Ну, в принципе, все отлично, не болит ничего. Если не трогать, так вообще кажется, что ничего там и нет. Все хорошо пока, но это только следующий день, посмотрим, что будет дальше. Значит, такой момент. Я себе проколола нос чисто для стиля, то есть этот пирсинг для красоты. Никакого там религиозного смысла или какого-то еще моя сережка в носу не несет. А вот индийцы, точнее индианки, прокалывают себе нос, причем левую ноздрю, не просто так. Сейчас мы все вам расскажем. Ну все, успокойся. Так, рядом со мной сидит Санскрути. Многие из вас ее отлично помнят. Много раз она попадала в мои видео. Это наша соседка. У нее вот это вот ее отель, ее семейство, собственный отель. Вот. И мы сейчас узнаем у этой милой девочки, когда она собирается, when you want make hole in your nose, когда ты собираешься проколоть себе носу. After 5-6 years, think so. Вот. If I would like, then I will only make. If I don't like to make, so I will not. По традиции девушки, индианки прокалывают себе нос, когда уже созревают, когда уже на выдане, когда уже собираются в скором времени выходить замуж. То есть это признак того, что это уже невеста. А Санскрути у нас еще пока молодая девочка, поэтому у нее носик не проколот. Но у нее есть, show me, you have some Yes. clips. Yes. То есть это клипса. Simply. Это клипса такая вот, смотрите, бижутерия какая-то. Бижутерия она себе надевает, ну, то есть это обычная клипса, зажимается и все. То есть обманка. А ну, покажи как-то. Try.
На праздники иногда она себе ее надевает. У нас в Санскрите любят наряжаться на праздники в красивые сари, в красивые панджаби дрессы. И тогда, конечно же, будет красиво смотреться вот эта вот сережка. Ну и даже сейчас классно. Кстати, very nice look. И не надо вот этого вот всего ходить с желтым носом 3 дня. No any problem and look very nice. Вот, ну спасибо. Thank you, Санскрите. Да, я вам чуть позже еще кое-какие интересные подробности об этом расскажу, уже не при ней. So you like it? How? For me? For me? Yes, it's nice. Very nice style, да? Не, ну сейчас ужасно, конечно, выглядит. Looking very nice on you and you are fully traditional now. And looking спасибо. very much nice. В общем, Санскрити считает, что мне очень идет. Я сейчас выгляжу как традиционная индийская женщина. Ой, боже, я сейчас вблизи посмотрела, какой ужас. Я, по-моему, не очень хорошо подготовилась к этим съемкам. Ну, а-ля натурель. В общем, друзья, раз уже мы пришли к Санскрите, у меня появилась еще возможность вам продолжить тему индийских дантистов. Вот посмотрите, пожалуйста, этот парень, Гаврау, это брат Санскрити. И он сейчас носит bracket system. Yeah, when you put this the bracket? 1 year भी 1 year. अभी अच्छा हो गया ना? अभी देखा? हाँ. Отец Санскрити Раджубай родился в Матеране, и свое детство он провел в маленьком, очень-очень скромном домишке, который, собственно, находился на том месте, где сейчас стоит его шикарный отель. Потом он вырос, женился, и ему удалось накопить денег, чтобы сделать небольшую пристройку для того, чтобы сдавать ее туристам. Место расположения, локация самая лучшая в Матеране, рядом с главной дорогой, первая линия, рядом станция, базар, парк, все рядом. Ну, как вы понимаете, на одном номере особо не заработаешь, а денег для того, чтобы построить большой отель, у него, к сожалению, не было. Но нашелся человек, инвестор, который сделал ему очень выгодное предложение. Они договорились так: этот человек вкладывает деньги, полностью все свои деньги вкладывает на строительство большого отеля на 16 номеров. И делят пополам эти номера. То есть 8 номеров совершенно бесплатно достаются Раджубаю, и остальные 8 номеров забирает этот инвестор себе и, соответственно, делает на них деньги, бизнес свой. Ну, естественно, Раджубай согласился на такое выгодное, очень-очень выгодное предложение. И сейчас у него есть половина отеля с 8 номерами. Ну и самая главная кульминация моего длинного рассказа, друзья, Раджубай хочет сдать нам эти свои 8 номеров. Он просто спит и видит, он просто мечтает, чтобы Парам снял у него эти номера. Дело в том, что до локдауна он сдавал, так же, как и наш босс. У него был человек, который платил ему каждый месяц огромную сумму. И Раджубай занимался там своими делами, семьей, дочерью, сыном, женой. И, в общем, отдыхал. А после локдауна он решил сам. То есть он подумал, что он так больше заработает, если сам будет вести этот бизнес, сам искать клиентов. Но он не рассчитал, как говорится, свои силы. На самом деле, ну вот вы пишете, но на самом деле, друзья, это очень-очень специфическая работа, специфический бизнес, который не каждому под силу. Так вот, он сейчас уже год ищет людей, которые снимут у него эти номера, но не находит, потому что он загадал такую высокую цену. Ну, ребята, если, конечно, он подвинется, мы с удовольствием возьмем в аренду его номера. You must, if you want, make you go in Neral, she said. Oh, she looks, see, very best, да? Индийцы ассоциируют ноздри с репродуктивными органами женщины. Поэтому здесь принято прокалывать левую ноздрю девушкам в период полового созревания или даже за день до свадьбы. На саму свадьбу невеста украшает свой нос большим кольцом с цепочкой, которая идет к уху. Ну а после свадьбы это может быть уже маленькое аккуратненькое колечко или же гвоздик, как у меня сейчас. Ну а потом уже семейная индианка на праздники, куда собирается куча народа, надевает дорогие кольца в нос, чтобы похвастаться перед всеми. Соседи и знакомые будут судить о финансовом положении всей семьи по этим украшениям. Они сразу вычислят, что это, обычная бижутерия или золото с бриллиантами.
Ну все, мои дорогие зрители, всех люблю, целую, обнимаю. До свидания, до новых скорых встреч. Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.